Друзья, это Зелик, город Котов в Калининградской области. Здесь все говорит о кошках. Специальные дома для них. Локации, памятники. Вон они кайфуют. Ничего не делают, бесплатная еда. Даже стены домов оформлены для котов. Такие. Прикол в том, что даже есть специальный светофор для котов. И это не шутка. А по вечерам в Зелике происходит такое. В картине обязательно будет луч света, возвещающий спасение и вселяющий надежду. Это мой друг.